А теперь давайте-ка мы с вами станцуем наш любимый русский хоровод. Пам-пам. Отлично, друзья. Сейчас мы будем танцевать танец «Жил-дор-маш-строй». Мы не знаем, почему он так называется, но хлопцы и девчата, дружно все в строй и все вместе. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Медведь-шатун, все быстро по кругу. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Вольное время, друзья, отдыхаем. Коленка-ладошка. Малыш Степан! Коленка-ладошка! Малыш Степан! Коленка-ладошка! Малыш Степан! Опять шатун, друзья, это же медведь! Выше коленки! Малыш Степан! Вольное время! О, черт, Зина идет! Зина идет! Ой, Зина идет! Зина идет! Медведь-шатун, спаси же нас! Зина! Итак, вольное время, друзья, готовимся. Сгинь, нечистый, сгинь, нечистый, время пришло. Сгинь, нечистый, время пришло. Сгинь, нечистый, время пришло. Медведь-шатун, он все ближе к нам. Сгинь, нечистый, время пришло. Вольное время, друзья, все вместе. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Улю-ли-люли, пойдем, пойдем вперед. Медведь-шатун, все быстро по кругу. Улю-ли-люли, пойдем. Пойдем вперед. Вольное время, друзья, отдыхаем. Коленка-ладошка. Малыш Степан. Коленка-ладошка. Малыш Степан. Коленка-ладошка. Малыш Степан. Опять шатун, друзья, это же медведь. Выше коленки. Малыш Степан. Вольное время. О, черт, Зина идет. Зина идет. Ой, Зина идет. Зина идет. Медведь-шатун, спаси же нас, Зина! Итак, вольное время, друзья, готовимся. Сгинь, нечистый, время пришло. Сгинь, нечистый, время пришло. Сгинь, нечистый, время пришло. Медведь-шатун, он все ближе к нам. Сгинь, нечистый, время пришло. Вольное время, друзья, все вместе! Она прошла, как королева, по зеленым волнам, чтоб оглянуться, не оглянулся ли я. Ха-ха!